мошенничество является довольно сложным по составу преступлением. Вернее, сложным не само преступление, а сложный процесс доказательства и фиксации доказательств во всем криминальном процессе. Потому что мошенничество является одним из наиболее развынутых злочинов, потому что предполагает использование ну, как минимум каких-либо интернет-технологий, либо на довольно высоком знании должно быть использование компьютера и других электронных вычислительных систем допустим электронных платежных систем то есть человек должен полностью разбираться в том что он делает и до конца понимать э, начальный момент и конечный продукт произведенных им действий. Наши потерпевшие зачастую, ну, в 95-99% случаев, перед тем, как стать жертвой мошенничества, обязательно но ну, обналичиваются, то есть отдают свои персональные данные мошеннику, который звонит либо под предлогом оператора электронной телефонной сети и с единственной целью получить персональные данные для того, чтобы их впоследствии можно было использовать. Это, как правило, либо номер мобильного телефона, либо полные данные, либо необходимые электронные цифры номера счета. Даже не обязательно иметь целый код и коды подтверждения, потому что есть электронные платежные системы, которые работают просто с номером счета либо с одним номером телефона, привязывая его в дальнейшем к самой платежной системе. И наш потерпевший не видит в дальнейшем ни движения по счету, ни переводы и даже не фиксирует их. Их видит только банк. И к моменту обращения уже проходит время. По законодательству любые персональные данные у нас защищены. Для того, чтобы потом сотрудники полиции получили доступ персональным данным нам приходится проходить длительный путь согласования этих материалов. И, как правило, филиалы даже областных учреждений нам не могут дать ответ без получения разрешения Киева. К тому времени, как мы получаем ответ, проходит уже месяц. За это время мошенники стараются неоднократно сменить и номер счета, которым пользовались при совершении преступления, а также номера сим-карт, которые они использовали для электронной привязки номеров к номерам карт. Чаще всего ну, один номер не работает больше 2-3 дней, после этого они выбрасываются и поступает следующее. А для того, чтобы оформить грамотно весь процесс, на это уходит ну, не менее месяца.